Смотрите, так много плодов, так много плодов. Вообще много. Я просто в шоке. Я сама даже не ожидала такого. Хотя я ничего не делала. Я ничего не сделала для того, чтобы были плоды. Это просто делает Бог. Видите? И еще вот тут сколько. Если так сказать. Я прям не успеваю. Ветки. Просто ветки не успеваю обрезать. Сейчас сегодня все обрезала. И хочу сказать, не бойтесь, если даже кажется, что ничего нету, да? Кажется, ничего нету. Плоды захочет, дает Бог. Плоды дает Бог. Очень много плодов. Ну, а это еще то, что я обрезала. Очень много обрезала. Ну и бывает, по ошибке обрезала. Обрезала и выкинула. Это все идет куда? На огонь. Это все на костер идет. Поэтому то, что уходит, это хорошо. Это не жалеть. Кому-то суждено расти, развиваться, а кому-то просто в огонь суждено. Так написано в Слове Божьем.